Хочу в первую очередь поздравить всех болельщиков с началом нового чемпионата. К сожалению, не получилось нам сделать сегодня им подарок. Ну, поддержка была очень хорошая. Достаточно, в принципе, нас на протяжении всего матча поддерживали болельщики. В этом и ценится Кировоградский болельщик, потому что болельщик ценится тогда, когда поддерживают команду и при победах и при поражениях. Вот сегодня было действительно видно, что нас поддерживали, но, к сожалению, это футбол. Есть неписанное правило о том, что не забиваешь ты, забивают тебе. К сожалению, у нас сегодня получилось так, что мы туда не смогли забить свои моменты, а себе практически сами себе и забили. То есть, такие ошибки, которые допустили вратари центральные защитники в пропущенных голах, ну... Сложно, конечно, сейчас найти причину, почему так. Первый гол пропустить 47 метров, и второй гол просто банально выбил вратаря. Ошибка двух центральных защитников, и мяч закатывается в пустые ворота. Ну, вы меня извините. Таких ошибок быть не должно. Ну, сказать, что помешала погода. Погода мешала двум командам. Но в то же самое время... Одна команда выигрывает, другая проиграла. Особо комментировать по этому матчу, в принципе, нечего. Когда проигрываем, ну ничего, надо уметь держать удар. Я думаю, что в последующих играх мы сделаем выводы, определенный анализ и постараемся избежать тех ошибок, которые мы допускали в этом матче. Спасибо, Сергей Дмитриевич. Ваши вопросы, пожалуйста. Вы что после того, как мы забыли гол, команда висела на свои уроты, и лично, наверное, стекло им лучше вылетало. То есть это, возможно, было основой играть на контратаках, или игроки, возможно, подседом не садились и вылетали? Нет, ну мы понимали, что если мы забьем первый гол, и команда побежит отыгрываться, мы хотели, конечно, использовать сильные качества, быстрый переход из обороны в атаку, поэтому мы где-то и откатились немножко ниже. Ну, к сожалению, это, видите, наоборот привело к тому, что мы пропустили ненужные два гола. При стандартах у нас пожежи возникали. При стандартах у нас пожежи возникали и в прошлом сезоне, потому что у нас команда, в принципе, не считает. это мы взяли сейчас Деребчинского, который Антропометрия позволяет бороться аловой. Все остальные у нас, в принципе, наверное, одна из самых низкорослых команд в Ли. Поэтому э, любая подача туда верхом у нас были и в первом круге, и во втором круге, и всегда были проблемы. Но выходим из того, что есть. То есть у нас другие сильные стороны, то есть другие качества игроков. Поэтому... Ну, готовились мы к этой игре, как и ко всем обычным, как и во второй лиге готовились старались футболистов подготовить, в первую очередь, к тяжелым погодным условиям, жарко. Разбирали игру зирки. Знаем, что это сейчас команда, которая поставит задачу, выход в высшую лигу. У них должно получиться, мы только желаем удачи по игре. Сложная игра была, понятно. Пропустили, проявили характер, сравняли, вырвали. Ошибка вратаря раз, ну что, у всех бывает, значит, мы больше хотели. Но зирка тоже играла здорово, особенно в контроле мяча. Спасибо. Пожалуйста, ваши вопросы. Я как раз, еще так взяты просто. Приклад Стали, Днепродержинский, Герника Спорт, Спорт, Комсомольск. Вы задавали, еще Зирка ставить задание выхода до премьер-лиги. От вас не вдыхает приклад, цих команд також таки ставите задание, враховывающие, что есть база. Ну, я думаю, в ближайшее время такая задача будет стоять. Пока задач таких у нас нет. Задача обкататься, набраться опыта, где-то потянуть молодежь свою, Потом будет, скорее всего, поставим, потому что у нас очень амбициозный президент, большая корпорация, которая только за, чтобы мы были в премьер лиге Еще вопросы, коллеги. У меня вопрос в физическом плане. Ваша команда выглядела вот во второй второй половине первого тайма чуточку предпочтительнее. Это замены повлияли, усилили игру? Или это вы готовились целенаправленно, так, чтобы добавить именно во втором тайме? Нет, конечно, мы не готовимся целенаправленно физической подготовкой. У нас все упражнения с мячом. Я думаю, что это замены повлияли. Плюс мы до этого за 4 дня сыграли такую же игру на кубок при таких же погодных условиях. Где-то быстрее адаптировались. Это мое личное мнение.